Даем ребенку попить теплой воды. Ладошку делаем куполом и начинаем пробивать выше уровня почек. То есть это где-то здесь. Почки вот здесь, а выше почек это здесь. И начинаем пробивать снизу вверх. При этом ребенок может издавать звук. Издавай звук. Пробили. И ребенок моментально начинает отхаркивать мокроту. Это очень эффективно.